Дорогие мои, родные, любимые, незабвенные, поздравляю всех вас с Новым годом. Господь говорит нам в Священном Писании: «Я творю все новое. Обновится, яко орля юность твоя». Я желаю вам постоянного обновления во Христе, благодатью Духа Святаго. Желаю вам непрестанно причащаться от чаши жизни. Желаю провести эти дни в кругу близких, дорогих друзей. И вместе с ними прославить Христа словами святого Силуана Афонского, который говорит: «Благ ты, Господи, благодарю я милость твою. Ты излил на меня Духа Святого твоего и дал мне вкусить твою любовь ко мне, столь многогрешному, и влечется душа моя к тебе, свету неприступному». О Господи, дай нам хвалить Тебя до последнего издыхания. От всей души поздравляю, пусть радость Христа наполнит ваши сердца.